Все, мы пришли с собакой к доктору. Сейчас нам будут снимать швы. Бока? Бася, сейчас пойдем, Бася. Мы с собакой приехали к ветеринару для того, чтобы снимать швы со спины. Если вы помните, мы делали ей операцию, удаляли жировики на спине. И вот теперь приехали вечером к ветеринару, чтобы он нас и проконтролировал, и, естественно, снял швы. Ну и собака могла уже бегать без майки не только по дому, но и по улице, потому что многие спрашивают, почему она в майке, а когда мы сняли с нее майку и показали швы, спросили, а почему это случилось и что с ней такое. Ну вот, собака наша сидит, ждет своего вызова к ветеринару. Зверей много, и с собаками, и с кошками пришли люди. Вот волчик пошел красивый, большой волчик. На улице, кстати, в этот день было плюс 36, это вечером. В 6 часов вечера было плюс 36. Представьте себе, как тот волчик себя чувствует. Так, это у нас собака в кабинете врача. Ну, сейчас придет доктор и будет нами заниматься. Куда? Хочешь свалиться, что ли? Что там такое? Сейчас доктор придет, сейчас. Все ниточки с тебя погнали. Стой спокойно. Что жарко на улице, да, жарко. И здесь тоже жарко. Куда собралась? Стой спокойно, говорю. Стой, я сказал. Бася. Мы в бассейне. Помаши ручку. Сейчас. Пластырь сейчас снимем. Все будет хорошо. Покажи нам пластырь еще раз. Покажи нам пластырь. А потом покажем уже, как нам сняли веревочки. Все? Что там такое? Что там за бардак? Трусишку какого-то привели? Там привели трусишку? Куда сейчас свалишься? Убьешься? Крылышки из него выросли. Вот доктор идет. Ну вот и все. Собака дома. Доктор пришел, снял ниточки. Вот. У нас осталось совсем чуть-чуть следов от швов. Баня устала. Сегодня на улице плюс 36 было в 6 вечера. Плюс 36 в тени. Это просто жутко было.
Зато теперь Бабаке не надо бегать в майке по улице. Все. Доктор сказал, что она теперь может снова заниматься спортом, есть, купаться, беситься и на всех гавкать. Да, Бабаня? И моя бабака такая любимая. Моя бабака. Моя бабака. Моя бабака. Ну, все хорошо. Все хорошо. Да, моя бабака? Да, моя бабака. Ты моя курося. Ты моя курося. Ты моя курося. Хвостик. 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 Если хвостик виляет, значит, все зашибись. Ух, моя бабака такая. Моя бабака. Моя бабака такая. Да.